Какая отличная сегодня погода. Уже, к сожалению, темнеет, но Ярика до сих пор нету. Так, стойте, там кто-то стучится. Может быть, Ярик пришел? О, Ярик пришел! Ну что, нашел какой-нибудь домик? Что? Рома, я нашел большой двухэтажный дом, но стоит он очень дешево. Очень дешево? Ярик, а почему все-таки тот дом стоит очень дешево? Там живет старый дедушка. Ему нужны деньги, чтобы вылечиться. Понятно. Ну, давай тогда попозже сходим, раз дом очень дешевый. Давай тогда попозже съездим на машине в тот дом. А где он примерно находится? За городом или в городе? За городом в той стороне. В той стороне. Ладно, хорошо. Я сейчас тогда пойду одеваться. Ты тоже одевайся. Сейчас я тогда соберусь и поедем осматривать этот домик. Потом уже, может быть, купим. Ярик, мы уже дошли до вот этого мостика. Почти дошли до дома. Я уже вижу его крышу. Пошли тогда, пойдем. Пошли. Ой, что-то не верится мне, что вот такой огроменный дом, я даже не представлял, что он будет таким огромным, и стоит он очень дешево. Что-то это очень странно. Стой, подожди. Мне кажется, или там как будто какие-то собаки, кто-то лает. Не понимаю. Какие-то шорохи, какие-то Я звуки. вообще шорохи слышу. Ладно, мне, наверное, показалось. Ладно, пошли тогда, дойдем до дома. Уже вечер. Честно, уже вечер, давай быстрее его посмотрим и будем возвращаться домой. Вот тут можно пройти, в принципе. Потому что, правда, не очень, очень страшно. Тут какие-то звуки. Стой, опять! Мне, похоже, не померещилось. Тут опять что-то. Ярик, тут какие-то звуки. Не понимаю, как будто какие-то волки. Ты ничего не слышишь? Шорохи. Как будто волки лают. Ладно, пошли. Может... Обычные животные. Пошли здесь обойдем, чтобы... Стоп, странно, Ярик, а почему в доме включен свет? Тут же пока что никто не живет. Ты же говорил, дедушка в больнице. Странно. Правда, как будто волки лают. Ладно, пойдем домой. Только не отставай от меня, боюсь потеряться. Лестница? Ну, если мы купим этот дом, можно потом сходить сюда, но что-то мне уже это не нравится. Что-то мне это уже не нравится. Ладно, пошли тогда. Пошли тогда, в принципе, там реально, там включен свет. Ладно, давай попробуй ключи вставить. Надеюсь, подойдут. Есть сарай, что-то тут сено. Дальше тут здесь, получается. Я открыл. Хорошо, там есть еще колодец, в принципе, там можно наливать воду. Так, ну тут уже двери открыты. Слушай, Ярик, он, получается, двухэтажный. Так, ну я только не понимаю, почему тут включен свет. Почему? Может, дедушка забыл выключить? Не знаю. Тут вот такая вот кухня. Воу, кухня даже очень крутая, если честно. Столик, стоп, мне кажется, или это кровь? Ярик, подойди сюда. Мне кажется, или это кровь? Стоп. Не понимаю. Может, краска? Не знаю, ну, может и краска. Ну, пахнет, как будто это кровь что-то. Ладно, я просто забью на это. Стой, там кто-то стучится в дверь. Пошли посмотрим. Может, стоп. Может, дедушку выписали из больницы? Стоп, там кто-то, правда, стучится. Ярик, тут никого нет. Почему двери открыты? Ты же их закрывал. Не знаю. Может, домой пойдем? Что-то мне это не нравится. Надо срочно их закрыть. Закрой их на ключ. Быстренько посмотрим второй этаж, остальные комнаты, и я думаю, можно пойти домой, потому что что-то тут очень странно происходит. Ярик, давай быстрее. Закрывай на ключ, и потом уже пойдем. Какие-то вот эти... Они тоже в какой-то краске или это... Не понимаю. Ладно, пошли на второй этаж. Посмотрим, что тут да как. Ярик, тут есть какие-то сундучки. Ну, в принципе, тут мы можем что-нибудь складывать. Тут опять кровь, Ярик. Я не понимаю. Либо это правда краска, либо это что-то мне мерещится. Может, это какой-нибудь дизайн скатерти? Не знаю, но пахнет как не дизайн. Ладно, пройдем дальше. Воу, тут достаточно есть диванчик какой-то, и можно полежать. Старый телевизор. Да, можно лежать и смотреть телек. Так, тут что есть? Тут у нас
получается, еще одна комната, но достаточно тоже прикольно. Тут тоже еще есть одна комната. Прикольно, прикольно. Ну, в принципе, если мы купим этот домик, я могу жить слева, а ты справа. Надо двери за собой закрыть. Чердак. Чердак. Ну, я думаю, на чердак мы не полезем, а то что-то я слышал, правда, какие-то шорохи, то волки, то почему-то зашли, кто-то в дверь стучался. Но это правда. Может, нам мерещится, потому что уже хочется спать, уже ночь. Скорее всего, нам мерещится. Тут что-то типа склада, что-то такое. Какая-то плитка Может, лежит. какие-нибудь мусорные пакеты с мусором. Не знаю, похоже на какую-то, ну да, мусор, скорее всего, тут какой-то склад тоже. Не знаю, пойдем ли мы на чердак. Ладно, давай я залезу, посмотрю, что-то как. Стой. Ярик, там кто-то! Ярик, там кто-то кричал! Ярик! Я не знаю. Я не успел посмотреть, там кто-то кричал, Ярик! Ярик, надо... Ярик! Точно что-то слышал, мне тебе показалось? Я точно что-то слышал. Ты это не слышал? Нет. Я точно кого-то... Ой, ладно, может, правда, ладно, я забью на это, может, мне это послышалось, потому что сейчас ночь, хочется... Ой, ладно, все, я забью на это. Ладно, Ярик, дом, в принципе, неплохой, но что-то не так. Он стоит очень дешево. Ладно, пошли, я думаю, можно его купить, но надеюсь, это все мне правда мерещилось, потому что там кто-то кричал. Ой, я открою. Да, открывай, двери надо закрыть и за собой тоже. Фух, ну, ох, ладно, надеюсь, мне померещилось. Ладно, Ярик, пойдем домой. Я думаю, в принципе, дом можно покупать. Дом даже прикольный даже. В принципе, ты позвони дедушке. Давай пока сходим домой. Ярик, нам в другую сторону. Позвони пока... Я запутался просто. Да, тут большой лес. Нам вообще надо за дом идти, мы оттуда пришли. Ладно, Ярик, набери пока дедушку, пока пойдем домой и скажем ему, что, скорее всего... Хорошо. Мы покупаем... Все, ладно, давай, Ярик.